Діловий світ змістовна Україна у рамках проекту Діалог, який спільно реалізують Асоціація міст України та Агентство Сполучених Штатів із міжнародного розвитку. Ми створили цикл програм про місцеве самоврядування. Сьогодні розкажемо про місто Лозова, що на Харківщині купила дитину за пляшку. Так почалася історія багатодітної матері Олени Зосим. Шість років тому гуляща сусідка продала їй свою доньку. У трирічної дівчинки не було навіть свідоцтва про народження. Пришла с этой девочкой, говорю, Вера вот чужой ребенок, что делать? Я даже не знала, что существует приемные семьи. Я просто говорила, сделайте так, чтобы этот ребенок был у меня в семье. И меня взяли за руку, и по всем инстанциям, до того, что мне сказали, иди туда, в тот кабинет, я подхожу. А они там между собой уже звонят, что я приду и расскажите мне, потому что я я ничего этого не знала. Так у за Лозова, что на Харьковщине, появилась первая приемная родина. Ныне названа мать и выховывает уже пятерых. Наразі розмір допомоги на дітей, над якими встановлено опіку чи піклування, 1822 гривні до 6 років, і 2268 від 6 до 18. Щоб спростити процедури виплат, у Лозові впровадили єдину технологію. Вона стосується усіх видів соціальної підтримки, житлових субсидій та компенсацій. В центрі працюють спеціалізовані служби та фармування. Це служба соціальної підтримки сім'ї, куди звертаються сім'ї в складних життєвих обставинах. Ми здійснюємо їх соціальний супровід. Ми супроводжуємо прийомні сім'ї та дитячі будинок сімейного типу. Спеціалісти центру активно співпрацюють із місцевою владою, вирішують такі питання, як захист майнових прав дітей на житло. кажуть, у місті створена єдина система. За 11-й рік е, спеціалісти служби побули на 247 судових засідань. Е, крім того, підготовлено до е, заслуховування на виконкомі е, майже 90 рішень, що стосуються е, долі дітей. Адресність соціальної допомоги постійно контролюють. Торік лише одних субсидій надали близько трьох із половиною тисяч. А ось у 130 випадках навпаки виявили порушення і повернули до бюджету чотирнадцять половиною тисяч гривень. І на продовження теми ексклюзивне інтерв'ю з міським головою міста Лозова Сергієм Степановим Доброго дня, Сергію Федоровичу. Дякую, що погодилися на інтерв'ю. Які програми соціально-економічного розвитку реалізуються нині у Лозові? мы из семи городов, город Харьков, естественно, самый крупный, из шести наших коллег, городов областного значения, самые крупные по численности и уникальные своим потенциалом, потенциалом промышленным, потенциалом кадровым, потенциалом культурным. И мы логистически очень удобно расположены, а специфика заключается в том, что мы центр логистики и расположены от городов-миллионников, от четверых, практически на одинаковом расстоянии. Донецк, Днепропетровск, Запорожье и Харьков. Ну, что, естественно, позволяет эту ситуацию использовать в развитии промышленности, торговли, дистрибьюции. Это, естественно, потенциал и ресурс, который в городе мы будем использовать. Естественно, с учетом привлечения инвестиций, о которых так долго сегодня мы все говорим. В 2012 году в январе месяце сессии городского совета была принята программа социально-экономического развития города. Ну, естественно, она заключается в том, чтобы, упаси Бог, не допустить негативного снижения объема промышленности, объема производства. Естественно, создать соответствующие условия для представителей малого и среднего бизнеса, создать условия для горожан, имеется в виду о качестве медицинских услуг, Ну і наша освіта, традиційно, ми не гордимося, яка представлена 15 школами і 13 дитячими садами. Реформування житлово-комунального господарства. Що для цього зроблено? Які критерії реформування вироблені у Лозовій? З перших днів своєї роботи, моєю, ну, однією з перших задач, була інвентаризація всього житлово-комунального сектору. Значит, мы оптимизировали коммунальное предприятие, я не хочу даваться в подробности, оптимизировали коммунальные предприятия по численности, по численности их. Ну, естественно, с учетом приема, скажем так, применения эффективных методов управления, менеджмента провели реорганизацию. Это точно при всех сложностях с обеспеченностью тарифов, С проблемой по энергоемкости оборудования. Комунальное предприятие в тонусе. Сегодня 80% руководителей это новые люди. Люди опытные, люди ответственные. Чи эффективно вважаєте співпрацю міської влади з бізнесом? Хочу сказать чітко, Никто не имеет права забирать социальную защиту у работающих. Хорошая она или плохая. Мы в одной стране живем. Это святое дело. Минимальная заработная плата, которая предусмотрена действующим законодательством. Будьте добры. И сегодня зеленый свет. Полное понимание миссиского головы и его команды в любой работе, в любой инициативе представителей малого и среднего бизнеса. Но опять-таки отношения должны быть взаимокорректными, взаимовыгодными, взаимотреботными. Это наш лозунг. Я сегодня говорю на одном языке с представителями малого и среднего бизнеса. Есть результаты работы. Были такие предприятия, которые имели минимальную заработную плату ниже, среднюю заработную плату ниже минимума. Ну, мы друг другу посмотрели, скажем так, в глаза. Я задал вопрос, чем помогать Мискому Голове? Услышал, ну, наверное, понятный ответ, спасибо, ничем. Поэтому сегодня уже разговор идет, кстати, не только о минимальных заработных платах, а Соответствие средних заработных плат отраслевым угодом, которые сегодня предприятия те имеют. Поэтому это потенциал, потенциал наш внутренний, это внутренние инвесторы. Очень сложно сегодня говорить о инвесторе внешнем, ну еще раз, вот я его так образно называю дядей. Да, они есть, но, к сожалению, такие отношения, которые складываются, ну, наверное, ментально инвесторов иностранных которые должны понять наше законодательство, специфику нашей жизни и нашу культуру и нашу ответственность, не позволяют привлечь крупных инвесторов. Мы эту работу все равно подчеркиваю, проводим, надеюсь о том, что у нас будут серьезные, то есть ну, город ресурсный. Це й участки землі, це і електроснабження, та водоснабження. Ще раз повторяю, ми в географії очень удобно розположено. Вот Пане Сергію, близько трьох років тому були вибухи на складі боєприпасів під лозовою. Що робиться для ліквідації наслідків цієї надзвичайної ситуації? Яка доля жителів військового містечка і чи зможе місто розраховувати на територію тепер вже колишніх арт В 2008 году, ну наверное, сегодня в такой день и приятно констатировать факт о том, что слава богу никто в 2008 году 27 августа не пострадал. Ну как бы вот слава богу. Был комплекс мероприятий по работе с последствиями этих чрезвычайных событий. Значит, мы на домах, в домах, которые находятся на территории воинской части, она ни много ни мало, почти 500 гектаров. Значит, половина из них техническая территория, а половина инфраструктурная. Значит, два дома на Блюхера решением, решением областного совета из, из, державного, из державного бюджета были выделены средства на отселение всех до единого жителя этих городов, этих квартир. Значит, мы их отселили в новый дом при активной работе, поддержке и помощи Михаила Марковича Добкина. Значит, все жители домов на Блюхера были отселены в центр микрорайона, предоставлены квартиры согласно, ну, скажем так, действующих положений по, по предоставлению жилья сегодня выделены средства по компенсации ущербов и жителям частных домовладений. К огромному сожалению, хочу сказать, проблема еще осталась. Сегодня и обращаются ко мне люди на приемах, Максимальное средства, которое можно выделить из бюджета, мы стараемся выделяем, но этих средств очень недостаточно, поэтому проблема остается, и мы ее будем в ближайшее время еще как бы выводить на, на негородскую орбиту для того, чтобы все-таки дождаться помощи и финансирования. Вы уже торкнулись за питание с с областной владой. На ваш взгляд, чи конструктивным и постоянным диалог с областной владой, областной радой и администрации? абсолютно деловые, конструктивные отношения и с губернатором, и с его заместителями, и с профильными управлениями. Мы отношения взаимно понятные, взаимокорректные, ну и взаимно требовательные. Михаил Маркович помогает в вопросах и социально-экономического развития, причем это не такие специальные какие-то отношения. С учетом того, что город имеет очень серьезный потенциал, его нужно развивать. Так мы вопрос со своей стороны ставим. спасибо огромное, сегодня нас так и понимают. Поэтому с этим все в порядке. Принцип это отношения, которые и должны быть вот по вертикали, о которых мы тоже долго говорим. Это вертикаль влады, или, или, то есть это концентрация влады или концентрация ответственности. Я вам скажу и то, и другое. То есть это концентрация ответственности. Ну, на ту долю держслужбовців, яку ми на себе сьогодні несем перед своїми громадами, місто Лозова є членом асоціації міст України. На ваш погляд, якою є, якою має бути допомога асоціації у розв'язанні питань місцевого самоврядування? У на мій взгляд такий консолідований орган місцевих громад галів. добровольное объединение, так называемое, который позволяет услышать проблемы снизу. Я считаю, что, ну, во-первых, город Лозовая членом ассоциации является с 95 года. То есть мы уже, и я являюсь членом правления с, с этого года. Ну, наверное, все-таки с учетом того, что город, город имеет потенциал, ну, может быть, спасибо огромное, очень мои деловые качества. Это очень важно. Во-первых, мы встречаемся со своими коллегами. Все буквально элементы законодательства, вводные комментарии мы обсуждаем на этих, на этих заседаниях, на этих мероприятиях. Причем для меня тоже очень важно, они проводятся кустовым методом, где мы можем опять-таки на месте познакомиться с ситуацией по нашим коллегам. Ну, і честина, э, і розказати себе. Дуже дякую за змістовне інтерв'ю. Нагадаю, це був Сергій Степанов, міський голова Лозової. Виготовлення цього матеріалу стало можливим завдяки підтримці американського народу, здійснення через Агентство США з міжнародного розвитку. YouSide. Викладена інформація не обов'язково відображає точку зору Агентства США з міжнародного розвитку або уряду. США. це було останнє повідомлення. Дякую за увагу. На все добре.